пожалуйста, какие именно документы вы передаете? Давайте, наверное, скажу несколько слов вообще, в связи с чем это связано. Но вы все, разумеется, знаете, что есть закон Украины об увековечивании победы в Великой Отечественной войне, есть указы президента, посвященные подготовке к празднованию 70-летия освобождения Украины, победы в Великой Отечественной войне, есть совместное распоряжение нашего губернатора и главы областной рады о том, что значит, сейчас идет подготовка и проводятся мероприятия, посвященные этим знаменательным датам. Наша Днепропетровская область уже в этом году начинает праздновать освобождение. Первые населенные пункты были освобождены 8 сентября 1943 года. Вообще освобождение Днепропетровской области продолжалось вплоть до 15 марта 1944 года. Последний населенный пункт, Шимановский разъезд Криворожского района, был освобожден 15 марта. В истории Второй мировой, мировой войны, пожалуй, нету Второго такого э, периода, когда э, только одна область э освобождалась на протяжении шести месяцев, поскольку, ну, можно сказать, что э, в общей сложности за два с половиной месяца гитлеровцы оккупировали практически всю Европу. Э, у нас шли очень кровопролитные борьбы, бои, у нас э, более 78 тысяч человек погибло во время оккупационного периода мирного населения военнопленных, и э, более 178 тысяч было вывезено на принудительные работы в Германии. Сегодня Значит, мы проводим такое собрание, круглый стол, посвященный именно тем людям, которые были угнаны в рабство. У нас присутствуют на нашем мероприятии члены областной, городской организации узников, жертв фашизма, люди, которые были угнаны на принудительные работы в Германию, об одном из них Сацусове у нас есть данные на нашей выставке, я думаю, что вы посмотрите эту выставку. Магдалиновское отделение вот этого общества украинских узников жертв нацизма при поддержке фонда взаимопонимания и толерантность областного и киевского провели поисковую работу. В результате у нее были обнаружены очень ценные документы, это фотографии, которые сделаны в период с 1942 по 1944 год, фотографии сделаны на территории Австрии нашими девушками, которые были угнаны в 1942 году с территории Магдалиновского района. Кроме того, есть дневник одного из остарбайтеров, который описывал все события, которые с ним происходили. Он был и находился на оккупированной Чехии в период войны. И есть, я считаю, просто уникальный документ, мы им очень заинтересовались. Это аттестат об окончании десятилетней средней школы, которая работала на территории нашей области, в Магдалиновском районе. В общем, это беспрецедентный случай, потому что оккупационными властями практически все летние учебные заведения были закрыты, поскольку считали, что славянам достаточно начального образования для того, чтобы обслуживать оккупационный режим, оккупационной власти. Вот этим вот событиям, в общем-то, посвящен наше собрание сегодняшнее. И я думаю, что это первое мероприятие, которое в рамках подготовки к празднованию 70-летия мы будем проводить. Спасибо. Это оригиналы. Вы сегодня их увидите. Да, они будут выставляться, они будут использоваться на выставках на наших. Не постоянно. Но у нас цикл выставок будет подготовлен ко Дню войны. Это и Остарбайтеры, это партизанское движение, это э, оккупационный период, это освобождение области, это ущерб, причиненный нашей области. То есть пять вот таких вот больших вот выставок у нас планируется подготовить. В общей сложности 44 фотографии. Это большая коллекция. Поскольку практически документов на сегодняшний день того периода не осталось. Да? Нет, у нас есть они, но новое поступление, это, конечно, большая радость для нас. А вы с какого канала? 11. 11. И какой? 34. 34. Здравствуйте, Борис Федорович, расскажите о своей судьбе. Вот сколько вам было лет, когда вы попали на работу, на работу в Германию, правильно? Ну, я родился и жил в Днепропетровске, в Днепропетровске остался, мы не эвакуироваться не мои родители, поэтому мы жили в кайдаках. Когда началась война? Мы школьники, мы мы ходили, мы копали окопы на левом берегу Днепра, готовились к обороне, но не получилось. Немцы нас быстро захватили Днепропетровск, и началась эта оккупация. Сколько вам было лет? Мне было тогда, я 26-го года рождения, это мне было 15 лет, когда началась война. А, и начались ей забирать в Германию... Гонять людей. Сначала добровольно, а потом, когда добровольно никто не хотел ехать, начали насильно вывозить. Вывезли меня в 43 году с тюрьмы, пойму, это, попал в облаву. И после облавы в тюрьме я пробыл неделю, и вывезли товарняком, везли нас. Проволокой колючая обмотана, все. Нигде никаких остановок. Остановки только было один раз, когда выйти можно было на улицу, но там под, под сильнейшей охраной было. Избежать невозможно было. Приехали, привезли в фильтрационный лагерь в Вене. Попали мы в Австрию. В Вену попали. А потом с Вены работали на разборке зданий в Вене. А потом отправили к хозяину город Харборг, так называемый, это южная Штирия. Чем, а вы, чем вы там занимались? Как вам относились? К а как? Канадцы Ко привезли, когда я помню, у нас было 15 человек. Это было мне 16 с половиной лет. Когда привезли туда, пришли, привезли в Харбор, на ночь нас оставили, закрыли в сарае. Утром мы проснулись, вышли, приехали. Пришли бауры, хозяева выбирать. И вот нас всех вывели, мы ничего не понимаем по-немецки. Они так вот берут, крутят, обворачивают, пробуют мышцы какие, чуть ли не в рот заглядывают и выбирает, кому какого взять, и девочка, или мальчика. Спрашивает, что можешь делать, коровы доить можешь, пахать можешь, а какие мы городские жители, мы лопаты копали огороды, больше ничего не делали такого вот. Но все равно попал к хозяину, забрали. А работа там была, это батрак, работа в сельском хозяйстве, у них там расположено так, это место шире, это предворье, хуторами. Один хозяин живет, у него земля, в аренду он берет леса, земля, и вот это там они живут. Так что поблизости соседей почти еще не было, там надо было ходить. Сколько вы там пробыли и как удалось оттуда Оттуда я, меня освободила Красная Армия. В 1945 году, в апреле, в, конце, в начале мая освободили. Уже поэтому. Освободили, и нас сразу мы думали, что нас пустят домой. Оказывается, а, нет. Снова то, ну, тоже фильтрационный лагерь, а только уже советский. И нас фильтровали. Девочек отправляли домой, пожилых там всякие были, всякого возраста были люди. Отправляли на строительство, восстановление народного хозяйства. А нас в вот, 26-27 год всех забрали в Красную Армию. Угу. В Австрии. Забрали в армию, и нам пришлось служить пять с половиной лет. А где? Где вы служили? А, а служили, а мы потом от этого с Австрии, когда сформировали часть 327 стрелковой полк, я помню, так мы пешком и шли через назад в Россию, угу. в Винницу пешком от Вены до Венеции пешком прошли, через всю Венгрию, через Румынию, часть Молдавии, часть Украины. И вот так началась эта служба. А скажите, в общей сложности, сколько лет вы провели вот, как Остербайдер, и все-таки как вам относились? Вот какие у вас воспоминания о своем времени? Ну, там разные люди, разные отношения было такое. Ну, как? Вы... Разные отношения. Ну, но... тяжело было? Конечно, тяжело работать в пацану, что непривычной не работе, так зимой валили лес. Потому что там газа нет, ничего нет, все дровами отапливается зимой, значит, только валили лес. Кроме меня, там был еще с Западной Украины Михаил Старчак. А то мы вдвоем с ним вот этот, повалили лес, сделали заготовку на лето. Все. Весной пахать лошадей не было, были у него только лишь быки валы. волы. И на волах вот это волов, и плугом надо пахать. А земля там, конечно, не такая, как на Украине. Зима там выскакивает над камни. Тобто, в штовні, спотріба, 15 дівчинків? Да. В цих документах доля 15 українських дівчат з одного села. Це село Починософіївка, Магадалинівський район Дніпропетровської області. Більше 2 мільйонів українців в період Другої світової війни було вигнано на роботи в Німеччині. Більше двох. А в долі цих 15, як в краплині росли, відбилася ця трагедія цих 2 мільйонів. Чому так? Чи це, що вони попали з одного села, і завдяки невеличкій такій їхній хитрості вони бралися за руки для того, щоб не загубитись на присильних пунктах. Були присильні пункти, і там величезна кількість цих остробайтерів, які виїжджали на працю, просто змішувалися. І вони, щоб не загубитись, брали. І таким чином вони всі 15 попали в Австрію на лісопильню на роботу. Правда, потім доля їх розкидала через рік уже корот, в різні кутки Німеччини, але найважчий період просто цей, бо вони всі 15 працювали разом. І дуже важкий раціон їхнього проживання був. Вони працювали по 12 годин. Це важка фізична праця навіть для дорослих чоловіків. А для дівчаток їм було не більше 18 20 років, тобто брали 16 і далі не більше 21, Там обмежений був такий вік. І от їм треба було потрібно було працювати по 12 годин. Значить, їхній раціон денний харчування складав це з кава, це в основному з ячменю. Значить, це вранці, значить, в обід це бруква і шпинатна трава. Ну, якщо ми так для на, на наших слухачів чи на для наших глядачів, щоб букву я намагався в наших магазинах сучасних знайти щось подібне, в принципі, то це варіант редьки, там, чи гіркої, чи такої варіант редьки і варена. Ця бруква і шпинатна трава це був їхній основний, як кажуть, обід. Ввечері це знову ж чашечка Ерзацкави, і те, що там залишилось з обіду, якщо воно там залишалося, все більше нічого. І це на протязі років, постійно так. Давали один вихідний день. Німці надзвичайно пунктували, давали один вихідний день. І от цікаво, що одна із цих дівчаток, 15-й, мала довгі коси. Просто, а її не постригли лише тому, що на всіх присильних пунктах просто пожаліли цю красу дівочу. А коса була майже до п'ят, все, і дівчина, завдяки тому, що вона була гарна з України, і гарно співала українських пісень. А потім от ця уборка йшла, каров пості заставляли. У него было 8 коров и 6 быков. Хозяйство на вось в хлеве. И находили много работы. Администрация областного совета по поводу подготовки к празднованию 70-летия освобождения Днепропетровской области. 8 сентября в Нижевском и Васильковском районе. а Последний Шумановский разъезд. 15 марта 1944 года. История очень пострадала во время Великой Отечественной войны. У нас есть фонд акты ущерба, причиненного промышленным предприятиям». Очень интересные коллекции документов, которые начали поступать к нам еще в 1945 году. Это э, письма, э, тоже достаточно большое количество э, документов, документы об участии Великой Отечественной войне. То есть мы стараемся, чтобы были живы участники и наиболее цены к нам э, поступают, сегодня поступят документы, представляющие а. посвященных э, людям, которые были принудительно угнаны в годы своей жизни. У нас в холле вы представлены, отразили те документы, которые хранятся в наших фондах. Конечно, их значительно больше, и исследовать их еще можно. Примерно 30% угнанных молодых людей, это было в основном молодежь от 14 до 20 лет, остались за границей. Через этот фонд Германия выплачивала компенсации тем, кто был угнан руководитель аппарата, украинская госадминистрация очень активный шоу-старбайтер. Мы очень рады, что вы к нам пришли. Журбалик Иванович, доктор исторических наук, профессор, заведующий кафедрой историографии источника вели и архивознавства Днепропетровского. Было Владимир Михайлович, он расскажет о том, какую работу они провели. И дальше. Шановные участники Запада. Против двух остальных руки, Тут бачите на німецькій мові, і на українській мові печатка на німецькій мові, на е, прохання вчителя-патріота, для того, щоб діти змогли отримати закінчену освіту всередині. Це, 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 це теж ми передаємо сьогодні разом із спогадами цього чоловіка, коли Ну і разом з погади ще деяких оставань це дуже цінні документи, як сказала Івана Володимирівна. Представляюся, значну цінність для історії, для пізнання нашої історії для молодого покоління. В нашому керівнику пошукового закону найбільш активному, е, найбільш активній людині він провів. Спасибо, и это да. Давайте а, все, давайте мы все это напишем. И, логатой, да? Да. и логатой, защите, да. Спасибо вам большое. Спасибо. Мы очень благодарны, потому что это ценнейшее приобретение для нашего архива. А а вам а Конечно, Спасибо большое. А теперь слово Дмитрию Дмитриевичу Сильневу. Старийского Ключевского села. Магдалынивский район. Село Почено-Софівки. Їх було п'ятилиснет. Чому? Чисто, що на момент, коли ми отримали ці фотографії, це був вересень чи Це було три, на момент, де мені фотографії жили. Зараз ще долю ми знаємо, жива чи не жива. Але е, дезінфекції і такий поцільний пункт було декілька, двічі чи тричі. І з метою просто дотримання санітарних лоб повністю дівчат били стригли наголо. Спасінні їх 15. Справа в тому, що коли вони працювали на лісопильні, коли вони працювали на лісопині, а робота надзвичайно важка. Хотіли пройти в магазині, щоб таки, ні, вони знайшли. Значить, редька, ну редьку там бути пробувала з вас. Дівчатка пробували, я про це тортезував спробувати. Це був раціон їжі людини, яка ваших, ровесників, які працювали по 12, годин, по 12 годин. І вранці чашечка кави і чашечка рзацхіння. А ввечері це після діле те, що залишилось після обіду, що вже залишилось. І з того сама вона ходила, співала українські пісень. Вихідний день, в один день. І в цей вихідний день вона заробляла на шматок хліба всім дівчаткам. Дякую роботи в Німеччині. І конкретно до Австрії, по Австрії, частина -ча -ча Німеччини. Так цікавий такий момент, як на долі однієї людини, а на долі цих дівчат були повністю ті перепитії, які не випадають на долю героїв. чтобы того чтобы так был в первый он будет держать на от А работа так же, высокие. Значит, для человек, в принципе, я говорю... Он не запомнит. Солнце, мы говорим солнце, а мы говорим моя удача. О чем? А потом мы говорим. Солнце, плоды и цветы, правом восходит и в три горы и в три заходы». А мы ревнуем, главное, чтобы я да, больше не забыл. И вот она стеки, стеки, великая тетуля, выше 80 лет. То все стеки была абсолютно точно. Можливо, это не присущие стеки, а те, которые люди, особенно те старшего поколения, нам очень продуманно, очень интересно. Я думаю, что нашему молодому представителю нашего молодого поколения это будет не только полезно, а да. и мне русский историк сказал, у Германии. пришлось там и вообще свидетели войны остаются последними свидетелями тех ужасов, которые были перенесены в людях, членам нашего союза. Но мы свою свои И тем более тем, что вы занимаетесь историей, я хочу вам, постараюсь ее вспомнить, с этого высказывания известного современного французского писания. И спевала так гарно, что она зарубляла шматок хлеба на проживание. Цим 15 мы. Значит, тому...

Немножко, немножко, 14, мы 14, постарались искать на начав войну в 1939 году, немцы уже к началу Великой Отечественной войны, то есть все отвлекали большую часть населения, и тем более та часть населения убывала в связи с военными Страны, которые были захвачены, использовать труд. В том числе из Советского Союза да, на различных предприятиях. А, и как бы сейчас на работу принудительно. но тогда это еще не принудительно было поначалу. И вот это вот списки, вот вы видите список, вот, а, а, вот это список, транспортный уже список, а, письма, открытки, ну вот вот, вот это образцы этих открыток и, и люди умирали и люди стали естественно избегать и немцы были вынуждены уже принудительно назначать людей, которые вы все знаете, что проводились облавы, хотя сами немцы признавали, что облавы неэффективны, попадая. Сука, боец. Как правило, как выводки